Приступаем к процессу покраски наших трубочек. Морилка позволяет придать трубочкам цвет натуральной лозы. И разбавляя ее в разных пропорциях с водой, мы можем добиться более светлого оттенка, среднего и более темного. Перед покраской не забываем постелить пленку, одеть перчатки и нужно обязательно взболтать морилку. Наливаем воду, добавляем чуть-чуть морилки и будем красить пробную трубочку. Хорошо размешиваем. Если цвет будет сильно насыщенный, то еще добавим воды. А если цвета нам будет казаться мало, трубочки будут сильно светлые, то тогда еще добавим морилки. Теперь дадим просохнуть и посмотрим, какой цвет будет после высыхания. Но имейте в виду, что когда вы будете трубочки сухие покрывать лаком или грунтовкой, то они опять потемнеют, и цвет в любом случае будет примерно вот такой, как после изначальной покраски. Одну из трубочек я подсушила, и она вот получается чуть-чуть светлее. Красим трубочки, прокатывая их. Сначала красим с одной стороны, тщательно промазывая. Затем переворачиваем и точно так же с другой стороны. Все. Сушить трубочки будем на двух других трубочках. Таким образом их укладываем, для того, чтобы они хорошо просыхали и вентилировались. И обязательно во время высыхания трубочек ходим и помешиваем. И даем просохнуть в течение суток. Когда мы сушим трубочки горизонтально, то трубочки могут окраситься неравномерно. Одна сторона может быть темная, другая светлая. Для того, чтобы окрас был ровный, нужно сушить вертикально. Для того, чтобы морилка стекала в любой емкости. Для того, чтобы трубочки были более пластичными, перед плетением будем покрывать их смесью акрилового лака с водой и подсушивать феном, для того, чтобы они не склеились. Для этого будем смешивать лак и воду в пропорции 1 к 2. 1 часть лака и 2 части воды. Такой раствор дает трубочке пластичность, плетение ложится более ровно, также склеивается скрутка, трубочка становится однородной, и это добавляет вашему изделию аккуратность. Поэтому обязательно используйте этот процесс, вы не пожалеете. Наливаем воду, добавляем лак и тщательно размешиваем. Можно для лучшего размешивания использовать кисть. Трубочки красим точно таким же способом, как мы их красили морилкой. Сначала прокатываем с одной стороны, затем переворачиваем и точно так же с другой. Все. И теперь верхний слой мы должны подсушить феном. Если у вас нету фена, то можно подсушить в духовке или просто разложить и дать просохнуть, так же, как мы сушили трубочки, когда их красили морилкой. Все. Сушить нужно не горячим феном, а теплым.
И когда вы закончите сушить, нужно найти золотую середину, чтобы трубочки были снаружи достаточно сухими, а внутри вы ощущали их немножечко влажными. И теперь, для того, чтобы они оставались влажными, мы должны их завернуть в пакетик или в полиэтиленовый файл, оставляя кончики наружу, чтобы удобно было их скреплять между собой, чтобы они подсохли. И так оставляем до начала плетения. Еще хотела сказать, что если вы не будете покрывать такой смесью лак с водой, то можно плести просто влажными трубочками. После того, как вы их покрыли морилкой и подсушили в течение пару часиков, вы можете их точно так же замотать в файл и после этого плести. Просто плетение будет не так красиво ложиться, как после такой смеси. Хранить их можно не более суток, иначе они испортятся.